Всем привет! У нас уже обед. Я с утра тут занималась делами, уборкой. В общем, как всегда, в выходные нужно навести порядок хороший. Робот у меня тут полы мыл. Говори привет, ребята. Всем привет. Ну что балуешься? Это новые Приветствие. которые... Хорошо, убери пакет от этого, от сока. В общем, я наводила порядок. Дети тут веселись, что хотели, то и делали. Ромка танцевал, папа наш на работе. Я готовлю сейчас обед. Вот такой вот у нас сегодня обед. Курочка жарится. Сын попросил картошечку жареную. Сейчас сделаю салатик, что-нибудь еще приготовлю. Пока что вот на таком этапе у меня обед. Ну, обед готов. Картошка, салат, курочка. Сейчас соус еще там Давид делает. Про вот это масло у меня спрашивали. Пахнет, не пахнет? Сейчас открыла, вообще не пахнет. В салат добавила. Не пахнет. Ну, сейчас на вкус попробую. Если будет пахнуть, скажу. В общем, на вкус еще не пробовала, потом расскажу. Все-таки масло пахнет. Обманула я вас. Я попробовала. Нет, оно, конечно, не так пахнет, как раньше вот это вкусное масло было. Ну, вкус немного есть. Не такое, как обычным маслом заправишь. Все равно немного есть вкус. Так что берите. Такое вот. С берегов Дона написано. До этого я тоже какую-то маленькую баночку, бутылочку брала, совсем малюсенькая, не знаю, 0,5 там, наверное, было. Она не очень была. Она прям не пахла вообще. Но вот это вот немножко, так нюхаешь, не очень запах, а вот именно когда ешь, чувствуется немного запах такой масла. Так, ну что, мы собрались. Рома, упадешь, не надо так делать, сына. В общем, мы собрались ехать, на дачу нас позвали. Дачу еще не забрали до сих пор, все забирают, но никак не заберут. Но сегодня они там работали, что-то там выкапывали, ну и позвали чай попить. Выкапывали? Да. Я хочу позапить. Нам туда, Там глубина. в общем, поедем с самовара, чай попьем, там костер пожгем и всякое такое. И самовар Оделись в грязные, сказали нам одеться в грязное. Ну, я имею в виду, что домашнее, не грязное. Саша, у меня ключ в кармане, он так не открывается. У меня руки заняты. Роману достала Давида старую куртку, нашла. Он говорит, мне она узкая, снимать тяжело и одевать. Ну ничего, так пойдет. Побеситься. Да, Роман? Едем. Снимаю Настю. Говорит, снимай меня везде и со всех сторон. Я говорю, видео нету, надо снимать все. Все буду снимать. Мы в булочную заедем. Да, вон она открыта еще у нас. Самая хорошая булочная, которая в воскресенье долго работает у нас. Вообще молодцы. Дорого, конечно, все, но зато работает. Так, набрали, аж нести не могу ничего. Я говорю, Насте, 10 евро можешь уже доставать. Знаете, насколько мы купили? Вообще. Смотрите, сколько. Вот, Саша, сколько. Ну, мы еще плюс булочки, да, взяли для пацанов на завтра. В общем, 32 евро 26 центов мы накупили. Сейчас я гулять так гулять решили. Что, мы едем на дачу, чай пить с самовара, будем сладости. В общем, взяли с пудингом, потом с марципаном эти шнеки. Вот этот пакет вытащи оттуда только. Да. Плюс булочки простые. Вот эти булочки просто в бок положи, да. Потом нус эки взяли, эти, как они называются, Саш? Ореховые треугольнички. А что это? Она хлеб дала попробовать какой-то, да? Какой-то тающий. Или что-то? Что-то дала попробовать. Ну, положи тоже. И этот... Подожди, я портмоне тоже закину. И что еще? Что-то еще мы взяли. А, еще цветочки вот эти, знаете, как булочки такие сделаны с сыром, там, с разными семечками и всякое такое. Да? Пойдем. В общем, такое взяли. Ой, какой ветер. Сын наш отказался с нами идти, говорит, я тут буду сидеть. Сидит ребенок. Попробуй. Что за кухня? Вкусный? Попробуй. Это дали попробовать тебе. Это как фефа-куха. Да? А, это Саша любит такое. Похожее. С корицей, как да? бабушка пекла в Казахстане. Фефа-куха. Саша любит такое. Фефа-куха und Streuselkuchen.
с корицей и, ну, в общем, как эти, сверху посыпка. Я не знаю. А Монкухен она не... тоже пекла. С этим Монкухен... Ой, господи. Это этот, как он называется? Маковый пирог по-русски. Вот так. А пфефферкуха это как переводится? Перченый типа пирог. Да, перцовый пирог, только он с корицей. С корицей. Вместо перца корица. Да, чуть-чуть там корица. Все, приехали. Ой, открой. Рома, подожди, сына. Уже темнеть начинает. В общем, они дачу все освобождают, еще никак не освободят. Вроде сейчас узнаем, они последние или еще кто-то есть. Там водичку, одну бутылочку возьми с собой. Ромки, если что. Вот так. А рюкзак не надо было брать. Зачем? Нет, не нужен он. Там ничего такого, там только мой свет. Я его могу так взять. Всегда лежит в рюкзаке свет. У меня собственный свет. Помоги, потяни за это. Солнце. Да, мне потому что... Настя солнце проглотила. Помнишь стишок? Нет, не помню. Про крокодила. Нет, не помню, Сашка. Давай, закрывай. Только не крокодил, а Настя. Я не помню уже. Можешь вспомнить? Я ж тебе сказала, я не помню. То, что... Ого. Не знаю, что там такое. Ой, какая грязь, слушай. Надо идти посерединке где-то смотреть. Слякоть. Вот этого чувака облом, он тут насадил, в общем, деревьев каких-то этот. Только получил. И все, и забрали. А вот тут еще... давно получил, начал что-то делать, а потом, видимо, у него какие-то, может, строиться начал, или какие-то дела появились, что он мало здесь появлялся. Ну, в общем, ничего толком не сделал, не погулял, ничего, забрали. Да. Все. Это хотя бы долго. Там уже костер горит. РБ, это Рейнцер Брунер. А, это Олег. Видишь, они уже едят без нас. Ого. Без нас. Они уже загуляли тут без нас. Ой, у вас как тут пусто все? Вообще, да? А чего у вас так пусто все? О! Всем привет! Так, что тут все горит, все дымит? Привет! Я тут блогерствую. Здравствуйте! Привет, привет! Вау, как тепло, хорошо! Привет! Где батут? Батут мы разобрали. О, все, да? И теплицы нет, ничего нет? Но батут еще есть на той стороне. Да, может туда бегать, да? К соседям? Да. Они уже отдали, а батут нет. Ну. Привет. Привет. Смотрите, какой костер разгорелся. Пахнет дровами. Тепло такое от него идет вообще. Красота. Ой, что-то прям какое-то пятно. О, вот так. Красота. Ну все разобрали, видите? Ничего нету, ничего не осталось. Ничего не осталось. Так, у нас тут, смотрите, что это будет. В общем, булочка на палочке. Тесто. Сейчас будем на костре, да? Ой, подожди, нет. Пойдем. Ром, ты хочешь такую булочку? Пойдем. Во. Папа сейчас нагреет. Надо побольше ее, подлиннее было. Или да, чтобы он сгорел хорошо. В общем, да, получится что-то, наверное, вкусное. Так, самовар наш дымит. Что там? Не закипел еще, Саш? Уже сейчас, наверное, начинает. Да, что-то начинает. Будем чаек самовара. Наверное, последний раз в этом году. Мама, Ау. а где тесто? Тесто ты будешь тоже тебе сделать такое? А
Это сырое, а? Дети все, наверное, пробовали. Мы в детстве тоже ели. И тоже вот это пельменное. И чего, вкусно? Вкусно. Вкусно. Только аккуратно, пойдем. Тесто. У меня тесто. Давай, только аккуратно, Роман, да? Подальше надо ставить как-то. Вот иди туда, к Вале, наверное, вот с той стороны, чтобы на тебя не... Ты думаешь, твой уже готов? Вот с той стороны надо, туда, вот с этой стороны. Рома, аккуратно. Иди сюда, иди ближе. Папа, давай. Давай вот так. Во, вот так держи. Вот так держи. Во, Горячо для моей лицы. лицы. Мое лицо. Для моей лицы. Я мог бы просто одеть для моих глаз специальную маску для плавания. В общем, жарят. Просто Посмотрим, что закрыть получится. глаза, и вот у меня всё нормально. Ты что там делаешь, Саш? Шуружу. Шуружу. Что это за шуружу? О, он кипит, я уже вижу. Пар пошел, вот он. Ты этот пепел выгоняешь оттуда? Ты что, не знаешь такое слово? Шуружу? Шуружу. Шурудить, да, знаю. Ром, иди жарь. Сырой не ешь. Сырой не ешь, иди жарь. О, как. Сели все вместе. Лицо чем-то закрыть, да? Как классно. У Дениса уже поднялось, смотри, тесто, да? Прям видно, что уже такое. Может, надо какой-нибудь этот прищепку поставить, воткнуть? Как рыбалка, да? Походу загорело. Ага. Песни, ну. Дай-ка попробуй. Ау! Сейчас, Саша, у меня тут дитё жарит булочку. И руки горят, не только булочка. Да. И сало плавится потихоньку возле огня. Эй, мое лицо! Ну. Вика знала, на что меня подправила. Хочешь, когда я говорю, давай. Иду. А по-другому не жарится. А он у Люды, смотри, как поджарилось хорошо. Я туда сувала, в духовку. О, ничего себе. Ой-ой-ой-ой. Лучше бумажку специальную. Просто я хочу сказать, что сейчас Чтобы тепло. лицо не Когда вот горело. мы сидели в прошлой неделе, да, Денис, или позапрошлой или прошлой, было же холодно, поэтому у огня не было так жарко. Он прогорит, наверное. Открыть может вот эту? Сильно что? Ну там, наверное, много еще. Мы всего-то взяли 4 кружки. Нет, больше. Уже 8. Да? Да я думаю, мы сейчас чай допьем, да поем уже. Да, разницы нет. Если он горит, он может прогореть просто. Да? Если там воды мало. Понятно. Дети светятся. Смотрите, куртки, как у них светятся в темноте. Так, ну что, мы приехали уже домой. Насиделись, нагулялись, костры нажгли. В общем, дети довольные, набесились. На улице у нас сегодня такая погода хорошая. Как-то резко поменялось. Было насколько холодно, да? Минусовая. Сейчас плюс 16 или плюс 15. В общем, днем плюс 16 было. Прям вообще замечательная погода. Уже машину припарковали. Нам нужно будет еще сейчас освободить парковку нашу. Потому что у нас с завтрашнего дня предстоит ремонт на нашей улице. Будут все перерывать, перекапывать, трубы менять. Нельзя будет парковаться. Да. Ни закупки не привезти, ничего. Будем, вот, в общем, где-нибудь парковаться и отсюда носить. Все, вот здесь уже сделали какую-то разметку, пометили, вон, видите, что-то есть, в общем, помеченное. И, Как мы будем приносить топчину обувь? ну, посмотрим. Посмотрим, вот, может, еще бы сможем доезжать. Да, у нас, видите, нас пугали тоже 100 летом этим, за один день все сделали, замечательно. Надеюсь, что и с этим тоже пройдет очень быстро все.
Так что нужно будет сейчас Саше перепарковать машину, убрать отсюда. И этот немка тоже не убрала, смотри, надо тоже ей сказать. Да ничего не говорить, видишь, что это. Ну да, в принципе. Смотри, вот они сделали, вот эти пометили, что здесь мостики, видимо, поставят, что. Вот, Да, видишь, вот что. можете поставить. Ну вот они, смотри, вот это все, они где красным пометили, я так понимаю, это будет прокопано вот от начала до конца. Вот синим сюда стрелка, синим туда стрелка. Что это к чему? Стрелка, знаешь, что значит? Вассер. Вот, смотри. Вассер. Вот. А, газ там написано, да. Газ. Это там, где трубы, аншлюз идет, вот эти сами подключения. Вот Вассер видно сразу. Вот это самый главный вход. Вот этот лючок, там можно перекрыть весь дом. Понятно. Вон еще один. Я надеюсь, они нам не будут ничего перекрывать. Там стоит в письме, они нам воду перекроют? Надо посмотреть, если воду перекроют, хотя бы набрать чуть-чуть. Я не знаю вообще, что это хорошо. Они нам... вон. Unterbrechen die Trinkwasserversorgung, die Bauarbeiten ordnungsgemäß durchzuführen zu können, müssen wir Trinkwasserversorgung zeitweise unterbrechen. Unsere Mitarbeiter setzen sich umgehend schriftlich oder mündlich darüber in Kenntnis. Короче, они сообщат, если будут отвечать. Короче, вот так вот весело у нас. Совсем забыла с вами попрощаться. В общем, мы уже поужинали, я там все приготовила на завтра детям. Бумажки заполнила, какие надо для школы. Там, в общем, Роман уже у меня в ванной купается вовсю. И уже собралась тоже уже переодеваться, все, ко сну готовиться, в душ собралась тоже идти. Ну, естественно, Ромку сейчас вытащу, потом только я пойду. И вспомнила, что я с вами не попрощалась. На сегодня все. Всем хорошего вечера. И совсем забыла всех мамочек поздравить с Днем Мамы. Желаю всем счастья, здоровья, чтобы ваши детки были здоровы, вас радовали. Ну и чего еще пожелать? Самое главное, чтобы они были здоровы и счастливы. Тогда и мы будем и здоровы, и счастливы, если наши дети будут счастливы. Всем хорошего вечера и до завтра. Пока-пока.